Друзья, знакомые, соотечественники, киевляне, Майдан стоял не для того, чтобы на смену одной преступной группировки во власть ворвалась другая организованная преступная группировка. Точнее, даже не ворвалась, а вернулась. 25 мая у нас первый и, возможно, единственный шанс поменять ситуацию и привести во власть новых людей с новыми подходами и принципами. Людей справедливых, людей честных, людей порядочных, людей, которые идут не обогащаться, а сделать что-то для своей страны. Людей, не воспитанных в эпоху потребления, людей, для которых не является мерилом успеха, количество награбленного или даже якобы заработанного бабла. Я призываю всех 25 мая, всех абсолютно, и тех, кто стоял на Майдане, и тех, кто стоял на антимайдане, и тех, кто не определился, Пожалуйста, выйдите на выборы. Пожалуйста, у вас есть несколько дней, всего несколько дней, чтобы определиться с кандидатами, с делегатами, с теми, кто хочет стать депутатами и не поставить крестик в неправильный квадратик. Посмотрите, проанализируйте, сделайте выводы, задавайте вопросы. Не бойтесь быть частью той системы, которую вы хотите видеть, а не той, которую мы хотим сломать. Именно из-за равнодушия тех, кто не ходит на выборы или делает свой выбор просто потому, что знает лицо из телевизора или морду с бигборда, у нас происходит сейчас 22,5 года то, что происходит. Я искренне надеюсь на вашу сознательность, на вашу гражданскую позицию, на ваш разум, на ваше желание, чтобы в этой стране и мы, и наши дети, жили по-другому, жили нормально, жили в безопасности, в порядке. Честно, чтобы каждый человек, который хочет себя реализовать, мог прийти и сделать это, не уезжая за границу. Чтобы мы, живя в Киеве, ходили по спокойным, комфортным улицам, чтобы гуляли в парках, чтобы играли в футбол, катались на велосипедах, чтобы нам не было стыдно за город и за страну у нас единственный шанс 25 мая пойти и проголосовать. За кого вы определите сами. Я представляю партию демократов номер 32 в избирательном бюллетене. Меня зовут Алексей Мачанов. Я баллотируюсь на пост киевского городского головы. Я очень надеюсь на то, что с помощью вашей мы Придем к власти, и мы будем отчитываться перед вами постоянно за то, что мы делаем и за то, что мы собираемся делать. У меня есть команда, открытый список людей, каждый из которых сейчас есть в доступе в интернете. Анализируйте, смотрите, не будьте равнодушными. Я вас очень прошу, 25 мая наш последний, единственный шанс.